Александр Сергеевич Пушкин, Анчар, Древо смерти. В пустыне, чахлый и скупой, на почве зноем раскаленной, Анчарка, грозный часовой, стоит один во всей вселенной. Природа жаждущих степей его в день гнева породила, и зелень мертвой ветвей, и корни ядом напоила. И от каплет сквозь его кору, в полудню, раскалясь от зноя, и застывает к вечеру густой прозрачную смолою. К нему и птица не летит, и тигр не идет, лишь вихрь знойный. На древо смерти набежит и мчится прочь уже тлетворный. И если тучка оросит, блуждая лист его дремучий, с его ветвей уж ядовит, стекает дождь в песок горючий. Но человека человек послал к Анчару властным взглядом, и тот покорно в путь потек, и к утру возвратился с ядом. Принес он смертную смолу, да ветвью вязшими листами, а пот по бледному челу струился хладными ручьями. Принес и ослабел и лег у свода шалаша на лыке, и умер бедный раб у ног непобедимого владыки. А князь тем ядом пропитал свои послушливые стрелы, с ними гибель разослал к соседям чуждые пределы.